І знов я влізаю в танк. Ізвісна українська писательниця Оксана Забужка в Запорізькому національному університеті презентувала своє нове произведення. На зустрічі автора зі студентами побувала і наша зйомочна група. В актовом зале первого корпуса ЗНУ – ажиотаж. В большинстве своем – это преподаватели и студенты факультета журналистики. «И знов я влезаю в танк» – это избранные тексты за 2012-16 годы украинской писательницы Оксаны Забужко. В многочисленных эссе автор размышляет об историческом опыте нашего государства, о том, как советская эпоха отразилась на мышлении и мировоззрении всех последующих поколений. Приводит примеры того, как современные информационные технологии, которые должны нести просветление и свободу, на самом деле являются мощным манипулятивным оружием. Оксана отмечает, что на сегодня Запорожье, как прифронтовой город, является объектом усиленной информационной войны. Ніхто вам не казав, ні в школі, ні в університеті, що ви будете поколінням нової війни. І що ця нова війна падає на ваші плечі, і що ви маєте, значить, зрозуміти, що 21 століття – це століття, що в 21 столітті воюватимуть не бомбардуванням міст, а бомбардуванням містів. В завершении встречи Оксана Забужко ответила на вопросы, заданные студентами, и дала им полезные рекомендации и наставления.